Вот здесь говорили, что развиваю, начинается внедрение хортинга в школы. Нет, полицейского ну, хортинга в школы. Здесь полицейский хортинг, он хортинг, а там уже куда его можно применить. Это, конечно, очень хорошо. И когда у меня была такая возможность поработать в школе, и вот я тогда познакомилась с Эдуардом Анатольевичем, и я применяла эти элементы, не весь кортинг ваш, там защита против нападения. В общем, это ребятам очень нравится. И они гурьбой ходили за мной и просили, чтобы я привела инструктора, чтобы им больше рассказал. Это надо. И я пожелала вообще вообще с садика начинать этот хортинг. Тогда, может быть, мы хоть немножко нашу нацию сделаем физически развитой. Потому что ну, сейчас вот в армии у меня просто сыновья военнослужащие, и я обратила внимание с хортингом, они у меня знакомые. И как им это помогло в этих ну, ситуациях в АТО выжить и других ребят защитить. Так что большое спасибо.